Вот такой вот у нас кайф. Камин на дровах. На улице холодно, а у нас вот такая красота. И рядом елочка. Видите, какая у нас елочка. Дед Мороз. Вон наш пирожок в клетке развалился. Это красота какая. Не понял. Мой корпоратив завтра. Новый год с Константином Ивлеевым. 5000 рублей за человека. Подписывайтесь на наш канал Митюша ТВ, ставьте лайки, не забывайте. Всем спасибо, кто подписался. Пока-пока.